фраза немає пророку у своїй вітчизні, вже давно перетворилася на елемент буденності. Ми втрачаємо цінність і гостроту цих слів. Вони злітають з вуст як мовне кліше, І тому не стосуватимуться Ігоря Маляренка. художника, чиї картини знаходяться в художніх музеях і приватних галереях Франції, Чехії, Фінляндії, Росії та Японії. Художника з яким мало знайомі його співвітчизники. основная ценность этого, этого, творчества, творчества Игоря Алексеевича Маляренко в том, что он писал виды наши, вот эти, виды нашей природы, наши краевиды, наши вот пейзажи, которые, в которых он жил, в которых мы все живем. И он подчеркнул или раскрыл, или, скажем, преподнес, проникся красотой именно таких вот э, ну, может быть не притязательных, не парадных видов, те, которые нас повседневно окружают и обычный человек ну, скажем проходит мимо них ничего при этом не ощущая. Но вот я вижу смотря вот в окружении его работ, я вижу как он любовался самыми простыми уголками родной природы. Свого часу Ігоря Маляренка називали темним художником, ніби виносили йому догану. Але така нетипова для місцевих майстрів кольористика полягала в особливостях російської школи живопису, до якої належив майстер. В отличие от від украинской, в от южної школи, вона скажем, може бути. Ну, э, не то чтобы она лучше или хуже, а просто она имеет свои акценты. То есть это и колористика более, может быть, тонкая, это новой строй, более такой э, выверенный. Вообще украинская школа, она цветная, такая вот маливничья Украина, она цветная, яркая, красочная. А северная школа всегда более сдержанная, но в то же время в ней, ну, может быть, более выверенный колорит, более такой вот проникновенный, от, більш более більш м'який, більш такий, от, ізисканий, може би, так сказати можна. Ярлики навішені на художника свідчили про те, що він залишався осторонь від художнього життя Запоріжжя. Нездійснена зустріч з міністром культури СРСР Катериною Фурцевою. Це яскрава ілюстрація до того, що Ігор Маляренко не мав хисту до кар'єризму. В 1968 году молодых украинских художников на Манежной площади проходила выставка. И Фурцева его отметила и пригласила к себе на прием. Не знаю, дальнейшее, наверное, как-то было бы иначе. Но он шел в Москве, встретил своего друга Мелитопольского, Геру, и не пошел навстречу. Об'ясняла не це. Друг мені дороже, ніж там щось буде, хтось скаже, що я от кар'єр Багато цікавих і непересічних фактів життя художника тільки зараз стають відомими широкому загалу. Саме останні роки Ігоря Маляренко насичені містичними подіями та збігами. Він все время говорив, я бачу Богородицю. Иногда она к нему приходила, вот у него было такое. А случилось, что он кубышевый расписал церковь, рядышком они жили, станция Бельманка, и батюшка, отец Вадим, обратился, и он сделал эту работу. Но у него было, говорит, мне нужно пост выдержать, потом прийти к этому. батюшка сказал, вот этот отец Вадим, я благословляю, пост не надо, это надо все быстро сделать. Папа расписал, и депрессия у него глубокая. Взаимосвязано это с этим, не взаимосвязано, но Вот так вот, скорость. Я не могу сказать, что это было параллельно, но это факты жизни. Містика переслідує творчий спадок художника і після його смерті. Історія про палітру Ігоря Маляренка нагадує диво, в яке, щоправда, вірить не так багато людей. Ця палітра у нього в мастерській була, потім він перестав її використовуватися. Вона висіла у нього в експозиції. А коли його не стало, ми звернули увагу, це до сорокового дня его смерти. Просто мы не обращали на нее внимания. Посмотрели, потекли краски по стенке. И вот 8 лет, восьмой год его нет. И вот она тоже у меня находится дома. И все равно краска свежая. Гарея Арт Ель представляє роботи Ігоря Маляренка, виконані у різних жанрах. Серед них етюди, що раніше не експонувалися. На думку директора галереї, саме в цих роботах найбільше розкривається обличчя художника, оскільки навіть великі полотна можуть поступатися етюдам своєю ліричністю та зворушливістю. Иногда для поиска истины есть смысл проводить какие-то параллели с другими художниками. Вот я готов провести параллель с Франсуа Миле, духовный наставник Ван Гога, как сам Ван Гог писал, что Миле это мой духовный наставник. В данном случае составляющая ну, мировоззрения, мироощущения, он где-то мне напоминает, перекликается с, вот, с Франсуа Миле, это вот его известные картины. Вечерняя молитва, ангелюс. Вот, э, опять же, красота в простых вещах. Заключена красота в простых вещах. Она кроется именно в простом.